Сегодня буду устранять скрипт кулисы переключения передач автомобиль Шкода Октавиа Тур. Для этого вот снял пластиковую накладку. Снимается очень легко. Здесь дырочка похожа. В общем, вытаскиваете пепельницу. Вот это. Вытаскивается просто. Открываете, вытаскиваете. Потом спереди зацепляете вот эту штучку. И вверх ее. Она держится на 4 таких защелках пластиковых. Сейчас покажу. Так, вот такие защелки. Здесь, так, здесь и с той стороны тоже 2 защелки. В общем, на 4 защелках. Буду использовать смазку графитовую, продается в таких тюбиках разных размеров. Разогрею ее феном и залью туда на шарик. И потом помажу вот эту часть. Тоже смотрю, трет это или батарея, не знаю, будет сейчас видно, у меня будет. Да. Вот видно, наверное, аж блестит в этом месте. Ну видно, вот сейчас хорошо видно. Так, сейчас возьму смазку, разогрею и буду заливать, в общем. Так, вот смазка вот такая. Графитная смазка. Ну, тюбик, наверное, грамм на 100. Сейчас я, в общем, на эту крышку металлическую немножко положу и разогрею феном. Смазка уже закончилась. Так. Ну вот, я положил где-то такое количество смазки. Сейчас беру фен. Вот такой у меня фен. Нужно, чтобы смазка потекла, чтобы проникла во все полости этого шарика кулисы. Сами видите. Тащу все это дело в машину. Так, вот, в общем, кулиса. Сейчас не знаю. Вот, видите, да? Налил так на шарик. Тут главное не переборщить, наверное. Так. И нужно немножко покачать рычаг. Так, включили 3-ю передачу и то же самое проделаем с обратной стороны, наливаем. Так сильно не затягивайте, смазка быстро застывает. В общем, видите, налил. Сейчас покачаю кулису еще. Вот вообще даже никакого намека теперь на скрип нет. Ну, что нам еще нужно? Смазать вот эту штуковину. Упор так называемый. Я возьму прям пальцем. И так помажу аккуратненько. Почему взял графитовую смазку? Потому что графит как бы сам является смазывающим материалом. А здесь он еще с добавлением какой-то смазочной структуры жидкости полной. Вот. Поэтому думаю, во-первых, она, точнее уже во-вторых, когда остынет, она уже не будет вытекать. В-третьих, она предназначена для таких узлов, где большая нагрузка. Но здесь такой нагрузки большой нет. Думаю, этим даже еще лучше. Вот.
прижимается, и вот за счет этого трения, видимо, возникает скрип. Но сейчас все хорошо, как говорится, как по маслу. Ну, в принципе, на этом смазкой закончено. Ставим обратно чехол. Опять же, одной рукой не совсем удобно. Сначала с одной стороны клипсы эти вогнали, с другой вот так. И ставим на место пепельницу. Пепельница мне совершенно не нужна. Не курю. Надо что-то с ней сделать. Может быть, что-то туда внедрить. Гнездо прикуривателя, либо еще что-то. То у нас находится совсем в неудобном месте. Что-то подключать, надо тянуть провода через весь салон. Ну, не совсем удобно. Ладно. На этом все. Никаких скрипов. Всем спасибо